Иссоп лекарственный. В данном видео э, речь пойдет о таком растении, как исоп лекарственный. Или гиссоп ликарский украинской мовы. У нас есть возле пасеки одна плантация этого исопа. Было посажено два рядочка. Очень он мощно разросся. Ну, за 5-6 лет, по-моему, так. Вот это все были цветоносы. А это уже, уже семена здесь, как вы видите. Так, вот мы сейчас попробуем. Да, семена вот такие крупные. Вот они. Семечки. Вот. Семена. И соп является очень хорошим медоносом. Это, к слову сказать, овощная, овощная пряная культура. То есть его можно употреблять в пищу. Вот эти вот листочки. Он такой пряный. Пахнет всегда, даже сейчас. Лекарственное растение. Собирают семена вот эти соцветия. У меня этот, этот вариант, он цветет синими цветами. Очень хорошо на пасеке. Пчелы его активно посещают, постоянно на нем работают, собирают пыльцу. По некоторым данным, плантация ИСОПа дает 100-300 кг с гектара меда. Ну, если это все густо и такие старые растения, наверное, больше дает. А если молоденькие, поменьше, значит ничего не требует. То есть вот эта плантация 5-6 лет. По-моему, даже про полки никакой особой нету, он все держит сам, то есть густота хорошая, вот хорошо все держит, площадь сорняки не растут почти, и сам разрастается, то есть этот, возможно, его попробовать посадить на больших участках, там соточка, гектар, там 10 соток, гектар, 10 гектаров, и попробовать собрать лекарственное сырье, семена на продажу, это как пряная культура, и в том числе и получить мед и соповый мед, он хорош при таких вот, когда вот простудное заболевание, когда нужно отхаркивающее, вот этот вот и соп очень хорошо действует. Да, вот видно остатки цветочка уже в ноябре. Синеньким цветет у нас он. И вот еще остатки. То есть он, считайте, что почти до, до конца до конца осени. Октябрь еще не, не, некоторые цветочки были. Значит, разрастается он, то есть как, значит, его можно или купить семена, вот они, и посеять, но ну, это дольше будет. Или же заказать у меня саженцы, например, у меня или где вам будет удобно. У нас он хорошо очень разрастается. Вот если посмотреть, вот это эти семена, которые посеялись и проросли. Вот это вот и соп. Уже ему 1-2 года. Вот, это одна леточка, наверное. То есть вот такие саженцы я могу вам накопать со своего участка, собственно, земельного и продать. Посадите такой рядочек, дальше он будет разрастаться. Его можно также выкапывать. То есть вот этот вот куст, если выкопать, его можно поделить на множество деленок. Тут будут деленки. Вот они разрастаются. Хорошая, пряная. Вот если кто любитель, вот я любитель собирать. Пряные растения на участке там разные мяты, сорта, вот, лаванда и соп. Вот такие вот пряно-ароматические санталины Это хорошая штука для коллекции пряных растений. И в то же время он хороший медонос для вашей пасеки. То есть можно попробовать засадить соточку, 10 соточек гектар у кого сколько получается. Потом увеличить это все. У него несколько использований и на семена, и на как пряные растения, и медонос. Так что можно завести такую вот плантацию или побольше у себя на участке. Кого заинтересовало это растение, растет оно Киевская область, выдерживает любые морозы, ничего не надо делать. Весной это желательно скосить. Но если бы собирались цветоносы на эфирные масла, это делается, вот, срезаются цветоносы, залаживается все это в дистиллятор или самогонный аппарат, заливается водой, кипятится, и в банку уже идет вода, насыщенная этим ароматом, и сверху плавает слой масла. То есть, приблизительно так это работает в промышленных, на промышленных вот, э, заводах. Ну, и в домашних условиях можно тоже попробовать сделать это, эфирное масло собрать. Так вот, это бы все скосилось, и он бы был готов к следующему году. Но если это не делать, вот можно собрать сейчас семена, вот все эти семена пособирать. А весной это все скашивается, ну, на уровень, где-то вот так вот это все приблизительно, косилочкой. И он заново отрастает, и так вот каждый год постоянно, он многолетний, растет до 10 лет на одном участке. То есть 5-6 год, вы видите, никаких вот вопросов нет, он дальше прекрасно растет и разрастается. Саженцы, семена и сопа можно заказать у меня, звоните, накопаю, отправлю вам, особенно если вы пчеловод, да и садоводы любые, любые желающие приобрести и соп, хорошая культура, можно выделить там 0, у меня здесь вот два ну, рядочка, это сколько, Одна десятая сотки получается, приблизительно так, здесь 2 метра на 5 метров, что-то такое. Благодарю вас за внимание, пишите ваши комментарии под этим видео, поделитесь этим видео в соцсетях. Хорошая садовая пряно-овощная культура. То есть его добавляют салаты. В свежем виде можно кушать, наверное, ну, можно пару листочков. Как пряности. Хороший ароматизатор. Лекарственный, такой отхаркивающий. Хорошая культура. Не очень резкий. Вот я листочек пожевал. Чувствуется пряно, такие горьковатые, как у лаванды. Но он не очень резкий, своеобразный. И соп лекарственный, соп лекарский. Телефоны для звонка будут под этим видео. Наш сайт Пасика Зовут меня Андрей. В телефоне Киевстар есть, Телеграм, Вайбер. Пишите, звоните. Благодарю за внимание.